Здравствуйте! Сегодня Игровед расскажет вам о настольной игре «Перепутанница». Вы умеете отличать цвета? А если это надо делать быстро? А если при этом на круге одного цвета написано текстовое значение другого? Именно это и предлагает вам проверить «Перепутанница». В небольшой коробочке нашлось место для картонных карточек, фишечек и трех кубиков. На один из них необходимо наклеить название цветов на известном вам иностранном языке, например, английском. Каждый игрок затем получает по одной карточке цвета, а кубики и жетоны победных очков помещаются в центр стола. И уже все готово, чтобы начать игру. В свой ход один из игроков бросает три кубика. Результат броска может образовать две вероятности. Если цвет на цветном кубике и название цвета на текстовом совпадают, то выполняется действие, указанное на кубике действия. Хлопнуть в ладоши, постучать по столу, произнести звук «пст» или поднять руки над головой. Если же цвет на цветном кубике не совпадает с названием на текстовом, то кубик действия вообще игнорируется, а игроки должны как можно быстрее выложить перед собой карточку того цвета, который не указан ни на одном из кубиков. В любом случае и при любом результате броска все игроки, выполнившие правильное действие, получают одно победное очко. А вот совершившие ошибку или отреагировавшие позднее всех, одного победного очка лишаются, если оно, конечно, у них есть. Как только игрок набирает три победных очка единички, он обменивает их на тройку. Это несгораемая сумма, и ее игрок лишиться уже не сможет. А игра продолжается таким же образом до тех пор, пока один из игроков не наберет три тройки. Также для продвинутых игроков существует усложненный вариант правил. В этом случае, если на цветном кубике выпадает круг, на текстовом учитывается не текст, а цвет, что вносит еще больше путаницы. Перепутаница — это веселая и шумная игра для компаний с очень простыми правилами, но очень непростым игровым процессом. А если действие оригинальной игры на соответствующем кубике вам наскучит, никто не мешает вам придумать свои собственные.